уже 2, 3. 3 стола. 4. Здравствуйте, меня зовут Александр. Я заканчивал курсы энеологии и практикую костоправство, остеопатию уже 20 лет практики. Сейчас я сначала просмотрю, а потом уже буду там, может, по ходу пьесы, может, какие вопросы, ну, если у меня там что-то возникнет, я задаю. Вот так мы сначала просматриваем. Сейчас я в данный момент увидел шейный отдел и грудной отдел. Шейный отдел, понятно, это идет вверх, голова, плечи, грудная клетка, руки. Вот на данный момент что-то, если хочешь добавить, скажи. То есть у тебя ни голова, ни зрение, ничего не беспокоит, да? Голова нет, шея беспокоит. То есть шейный отдел есть, присутствует. Да. В грудной клетке у меня астма. Ну и спина побаливает тоже бывает. Если я статично в одной позиции нахожусь, буквально 10-15 минут начинает болеть спина. Шея тоже болит. Ну, то есть шейный и грудной отдел. Да. То, что и показала. Да, голова пока не болит, но я думаю, что... Я просто как бы шея идет дальше, и проблема бывает у человека в голове. Если как у меня было, были зажаты шейные диски, и кровяное давление нагнетается, а сброса нету. То, что мне показывают вот, как бы, шея от шеи, да, а дальше уже как бы догадайся сам, можно сказать. То есть, работая с человеком, человек, общаясь с человеком, ты ему говоришь, он тебе помогает дальше раскрыть проблему. Что мне сидеть, лежать? Сейчас сначала ложись на спину, я сначала шею посмотрю. Да, у тебя тут, конечно. Да, у тебя тут, конечно. Так, расслабляйся. Расслабляйся. Диван скрипнулся. Все скользкое. Так. Да. А то уже другой вопрос, хорошо? Да. Нам сейчас сильно, то, что там хрустит, не хрустит, это нам не надо. Сейчас я еще буду держать. Так, отлично. Стул едет. Надо, может быть, подержать? Да не надо. Давай, все, вставай. Сейчас теперь на... Ну, я что-то несколькими способами люблю. Ложись на живот. На живот ложись. Так. Клюк. Руки вдоль туловища. Так, также расслабляйся. Ну, бросай. Не держи шею. Так вот не держу. Ну, ты боишься, ты держишь. Нет. Сопротивляешься. Вообще расслаблен. Ауч. В другую сторону медленно. Чуть-чуть. Мне кажется, ты как-то боишься. Ну, понимаешь, у меня, может быть, мышцы напряжены еще. Расслабляйся. Ну, Ага. отлично. Что Сейчас чувствуешь? прям мощно хрустнуло, я почувствовал аж не только в шее, но еще и в затылке. Сейчас потихонечку встань и сядь на табуреточку. Пониже. Да, попробуй шею.
видишь, уже лучше. Вот тут у тебя... То вообще у тебя тут бугор был. Сейчас на место стало. Только не бойся, ты не бойся. Сейчас руки заберу. Так, не. Что, ниже слезть? Давай, встань, наверное. Встать же? Ко мне спиной. Так. Да. Руки, вот так, руки вот так. Садись. Жарко, да? Мгм. Жарко. Мокрое все скользит. Сядь наискосочек вот так. Так. Угу. Это сейчас вот так вот. О, Да, хорошо. пошло плечо. Хорошо. Стало на место. Я хрустящий. Посмотри шею, поверни вправо в одну сторону до конца и в другую до конца. Очень хорошо. Дискомфорта нету никакого? Нет, вообще Нормально не боль, полегчало? главное, прошло. Полегчало? Серьезно, боль Прям прошла? сразу же, да. И вверх не болит. Так, сейчас попробуем делать еще. Мне надо, чтобы ты закинул до конца, закинь голову до конца. До конца. Закинул? Все, расслабься. Теперь ложись на живот. На живот. Вправо или влево голову поверни, без разницы. Так. Так, если я стану, камера будет мешать, нет? Это не я. Это... Ну, сейчас трудно вставлю. Ага. Потихонечку на любой бочок. На любой. Направо, налево, без разницы. Какой тебе удобно. Вот эту ладошку под ухо. Вот эту ногу ровно нижнюю. Хотя... Вот так, да. Угу. Ну, да, ну, само становится. Уже 2, 3. 3 стало. 4. 5. 5 дисков стало. Это вы по хрусту ощущаете? Ну, да, они же на место хрящички двигаются. А медленно, потихонечку на другую сторону. Также руки. Руки так. Ноги ровно. Ну, ко мне. Поднимайся. Еще.
Так, теперь ложись на спиночку. Ой, все, что от Слушай, него у тебя осталось. кишечник тоже. Да? Угу. Блин. А как вы это чувствуете? Ну, поясница, он как раз то, что поясница отвечает, но Блин, все волшебные хрусты пропускаем. Да нет, там не особо сильно. Вот так. я зажал, да? Ты ногу подними. Вроде достал, ножки выровнялись. Они ровные были? Ну, надо было проверить, я не проверил, да, это. Ага. Ну, вроде хорошо, но сейчас ровно, все, пальчики ровно. Вот если отсюда снять, пальчики ровно. То есть, когда таз перекашивается, одна нога, ну, короче, длиннее вот так вот бывает. Да. Ну, так вот все нормально, все хорошо. Да, пока полежи, потому что кровь, давление, оно процесс идет, чтобы сразу головокружения не было. Давление должно нормализоваться. И дальше поработаем. Тяжелые условия у нас тут. Ну просто жарко так. Походно. Так, ну как? Ну как, я уже даже прямо сейчас по шее почувствовал, что у меня все крутится, все вертится. Я только сегодня с утра не мог голову вверх поднять, чтобы посмотреть на прекрасное небо. А сейчас у меня все как на шарнирчиках. Мне очень хорошо. Сразу боль прошла, да? Боль сразу прошла. И легкость появилась во всех суставах. Я могу теперь вот так сделать, вот так. Даже вот так. Кладу голову налево или направо, я чувствую, что есть скованность, я не могу до конца Тянет положиться. трапецию. Тянет и трапецию тянет, и дальше даже до грудной клетки чувствуется напряжение. А сейчас я лег и вообще ничего не почувствовал. Еще попробую. Уже просто когда все стоит, Ничего не происходит. ну да, уже не происходит. Класс, это было очень мощно. Шикарно. Хотя при просмотре кишечник вообще середину не показал, что там какие-то большие проблемы. Вот именно проблема показали грудной отдел и шея. И, ну, может быть, так показывают, которые острые у человека проблемы, вот, на данный момент острые. Шея у человека болит, не крутится, и с легкими проблемами. Но при ремонте тела оно все становится на место. Руки, ноги, да. Плечи сейчас у тебя стали, вот левая, локоть левый стал. Я сутулый. Ну вот у него сейчас перед ремонтом был сильно диск вылет. Ну я когда прощупывал, сильно. Вот сейчас вот у него чуть-чуть здесь остался. Ну понятно, что может надо еще какое-то время. Сейчас мы вот здесь восстановили. Время пройдет, здесь чуть-чуть восстановится, мышцы, нервы отдохнут, и потом вот этот может пойдет. То есть, у каждого человека по-разному. Кому-то надо один раз, кому-то два. То есть тут я не могу гарантировать, что при первом разе будет все 100%. Ага. Но грудной отдел, пойми, вот мы сейчас тебе поставили диск, и кровообращение на легкие, оно нормализуется. То есть, если у тебя была плохая подача кровообращения на легкими, возникает проблема. Там, астма, бронхиты. Вот. Сейчас тебе диск, который для наполнения легких открыли кран, и кровь, циркуляция пошла. То есть процесс еще внутри органов будет идти и нормализоваться. Да. Вот еще. То, что мышцы локальные сразу могут войти в работу.
Но такие как органы, они тоже в работу пойдут. Ну, надо время. Мне через 2 месяца я буду в таком же виде. Видели бы вы лицо оператора. Сомнительно. Спасибо большое. Здоровья, да. Спасибо.